If we lived forever, maybe we'd have time to understand things. But as it is, I think the best we can do is try to open our eyes. And appreciate how strange and brief all of this is. That any of us ever had a chance to be here at all. This is where your story begins. Maybe it sounds like I had a plan, but I had no idea where all this was gonna lead. Welcome back. Guys, we got so many donations during that Diablo 2 run that I could not read off, so I'm going to try and rapid fire as many of them as I can right now. We have $50 from AirDog, who says, I'm working from home this morning to watch the run I've been waiting for all week to support a great cause. Oven mitt should have been a bit incentive, though. Good luck, Mr. Llama. Moo. Got $25 from DePenguin, who says, who is this big llama starting all this drama? Only one of the best, nicest, most entertaining streamers around, Mr. Llama SC. I hope the Countess gives you all the runes you need. You rock. Let's wreck those cows. We've got $6.66 from Big Old Dave Dude, who says, let's get the llama hype. I had to get up and see the best streamer out there. Save Kane, stay a while, and listen. $25 from Alf63, who says, every year I donate during Mr. Llama's amazing Diablo run. Thank you all for everything you do. Donating, of course, towards the cow level. P.S. Fishy Mancer, best Mancer. $25 from Devouring One, who says, was about to go to bed and found out Llama was about to be on, so I guess forget sleep. Glad to be able to donate to GDQ for my first time with my favorite speedrunner. Keep up the amazing work, and thanks for all the great times watching you run. Hello, everyone. Сейчас у нас будет землетрясение. We all know the necromancer can raise skeletons, but who knew he could also raise money for charity? Seems like a great skill to have. $70 from Chade, who says, I know it's early morning there, but it's great that Mr. Llama is running D2 at a prime time for Australia. Best of luck on the run. Hope you get those runes and don't fifth way the sanctuary. $20 from Anonymous, who says, $5 for each wisdom tooth pulled yesterday. Llama, I hope you have more luck finding teeth than I am. Moo. $200 from Lazy Hacks, who says, hey there, Mr. Llama. Good to see that you are once again supporting the Doctors Without Brothers. Let's see a first way. $35 from Sound Asleepful, who says, thank you for running for a good cause, Llama. Love your MVS streams. Weird to see your character wearing gear. Don't forget to defend Kylie. $15 from SlipOverEye, who says, I'll donate an additional $15 if someone does Deckard Cain impression. Also, the smooth voice of the announcer makes the run more relaxed. Thank you. $20 from Captain Mike, who says, love the runs for years. I had to donate during my all-time favorite game, Diablo 2. Stay a while and listen. $10 from Deckard Cain 91, who says, stay a while and donate. Don't bail on me now. I'm in the mood to see that secret cow level. $25 from Glurg, who says, ah, the good old Mephisto runs I used to do till 4 a.m. Good times. So much nostalgia feels when watching this speed run. Keep up the good work to everyone involved.
$20 from Immultimore, who says, "Hey, Lama, I was gonna double on first way, but this is charity, so have it anyway. At least tell me you learned many songs lesson before coming to SGDQ." $50 from Anonymous, who says, all aboard the donation train, шмуу-чмуу. Да. Треки пошли привечные. Делик. Перед прошлым раном тоже это упоминал, что стали включать саундтреки и ремиксы саундтреков вместо типичной лифтовой музыки. Легкого лаунжа, лоу-фай хип-хопа, этого вот всего. Добрый день, господа. Donation goes to Runner's Choice, and congrats again on your engagement. У нас же игры играются, игры проходятся, игры бегутся, нужно что-то игровое включать, лоу-фай, хип-хоп. Кваку начнут уже скоро. Я думаю, там сильно долго сетапить-то особо-то и ничего. Разве что одновременно сетапятся Quake и Half-Life, потому что раннер один и тот же, и раны идут один за другим. Недавно узнал, что Quake каждый саундтрек есть. Ну, кстати, да, почему-то в большинстве цифровых версий, точнее, во всех цифровых версиях нету саундтрека, они только на диске были. В первой части саундтрек писал Трент Резнер, а во второй части Sonic Mayhem. Mr. Llama, do it for little Timmy. Also, I heard the Cow King only eats mac and cheese. $200 from Anonymous, who says, for the cows. All right, folks, that is going to be it for me. Coming up real soon, we're going to have Alex Howe running Quake. I'm going to be handing off hosting to French Toast. И вот скоро мы уже начинаем, как нам говорит анонсер. Кстати, автор этой музыки, которая сейчас играет, он также сделал саундтрек для мода QCDM, что значит Quake Champions Doom. Quake Champions Doom Edition — это очень классный мод. Советую хотя бы просто посмотреть видео геймплея. Итак, мы начинаем. When I hit, I'm gonna hit a bind that will start the run, which I'm gonna do in 3, 2, 1, go. All right, so now that we're так, мы начали, у нас сложность изи. Раннер, начиная с первого эпизода. What we do for it is that we can actually do a trick called buffer jumping. Обычно начинают либо с последнего, либо с первого, потому что они оба сложные, а вот уже начали фейл. And we can build up speed in the air, which you can see using the little bar above my ammo. Shows how fast I'm going. So the main goal for this game is that очень хорошо зараученная игра, буквально с точностью до пикселя зараученная. Тасы, по-моему, по ней есть. Основной нашей техникой передвижения будет банни-хоппинг, тот самый, который можно видеть в профессиональных играх по Quake'у. Представляются сидящие на диванчике вместе с раннером люди помогать в комментировании. Вторая мапа первого эпизода не такая уж сложная. Единственные три, которые сложные, это допрыгнуть до куча с распрыжкой. Сейчас будет очень тоже интересный трик.
Чтобы сделать этот прыжок, нужно очень хорошо положить гранату, чтобы она застряла в текстурке, и в нужный момент подпрыгнуть, чтобы получить достаточный буст. Но у раннера это не получилось, и пришлось идти путем, который был задуман игрой. Казуал! Еще один скип, кидаем под себя грену, перепрыгиваем через штуку, чтобы не терять время. A bit of time on this map. Сейчас будет. So we have a bit of time to wait for the elevator. So how are you guys on the couch doing? I'm good. Woke up really early. Можно пропустить ожидание лифта вот этого, если к себе заманить зомби и закрыть его воротами. Нижняя часть ворот останется при этом открытой, и можно выйти, пройти налево и зайти в телепорт, который телепортирует нас в конец карты. Грен-джамп, забираем ключ, еще одна грена, выпрыгиваем из воды, пытаемся забуститься, не получилось. У раннера, к сожалению. Да, и помираем успешно. Да, ужасная руина пошла у раннера, у него квиксейв был на прошлой карте. Ну как, не слишком далеко на самом деле, но ему пришлось бежать. Все равно противно, и еще раз у него получается, он решает пойти нормальным путем, обычным. Да, если кто не понял, вот эта вот полоска внизу над здоровьем — это спидометр. То есть показатель того, с какой скоростью мы двигаемся. Ну и можно увидеть, какое сильное ускорение дает нам Банни Хоппинг. И снизу мы делаем грин-джамп, потом рокет-джамп. Здесь сейчас на данный момент мы сделали серфу-джамп, забрали ключик. Проходим дальше, довольно короткий уровень, прыгнем телепорт и... Теперь босс-файт, довольно-таки простой. Нам нужно просто рокет-джамп со всей стороны в сторону и... И нажимать на кнопки, да. Все, вот он первый эпизод. Осталось еще три. Вот, соответственно, Райнер собирается пройти эпизоды в порядке возрастания. Соответственно, 1, 2, 3, 4. Но проходить, как уже СПД сказал, можно в любом порядке. Можно начинать с четвертого. Можно делать первый, четвертый, потом второй, третий. Это большее предпочтение раннера. Да. Да. E2M2 is a bit of a maze-like map. You just have to kind of run around all the enemies and hope that you don't get hit by them or hope that they don't. Ничего сложного здесь нету. Нужно просто менеджер противников и пытаться не застрять в них, как сейчас вот это можно было заметить, и как можно быстрее пройти мимо. And something we have right now is a quad damage. So in this game, you can pick up these quad damages, and they'll let you do four times the damage. You can also do four times the damage to yourself. Кстати, бегали сейчас, пока экран был синий, с учетверенным уроном. Quad damage тот самый, опять же. Всем, кто когда-нибудь играл в Quake, известно, что такое Quad Damage, что он увеличивает уроны по себе тоже в 4 раза, тоже известно. Соответственно, Rocket Jump'ы делать, пока у вас Quad Damage, не рекомендую. Довольно-таки сложный гранат-буст сейчас был, сейчас зачищаем вот эту территорию, с которой вечно у меня были проблемы, потому что там можно встрять и мясники тебя просто убивают. Вот эта карта довольно-таки сложная, в ней довольно просто потеряться, если у вас не много опыта в игре. Ну, Алекс, понятное дело, не первый раз ранит, поэтому знает, куда идти, где рокет-джампится. Да, забирает рокет, рокет-джампается, забирает серебряный синий ключ.
Сейчас поднимается наверх, пытается успешно пытается пойти с Шамблера, нажимает на кнопку, убегает. Обычно здесь очень большой шанс того, что вы умрете. Здесь запрыгиваем на эти ворота, постреливаем кнопки и уходим с карты. Не получилось избежать дамага, перезагружает уровень. So лучше, чем рисковать. И сейчас рокет-джампимся с угла текстуры, чтобы получить еще выше взлет. Да, однако на этой карте важно, чтобы у тебя было достаточное количество брони, потому что то, что сейчас пытается сделать раннер, если у тебя будет недостаточное количество здоровья и брони, то тебя просто раздавят. А если пойти предполагаемым путем, придется путь через воду, и это очень-очень долго. И пока этот лифт едет, мы ничего не можем сделать, по сути. Забираем ключ и входим на следующую карту. На этой карте у нас очень большой автоскроллер. Это еще очередной лифт, который нужно будет очень долго ждать. Но его можно активировать и потом уйти обратно на карту и пособирать вещи, как сейчас будет раннер. Снова дожидаемся лифта, и сейчас нам понадобится взять шафт, он же пушка с молниями, он же седьмая кнопка. Он же сломанное оружие в Q1. Особенно в Quake World. So this entire sequence is on an on a cycle, which we probably didn't get there. Let's see. So I had to set up a pretty precise angle there in order to try to be able to hit this enemy through the wall. And if we didn't do it, at the very least, we looked cool. Да, и вот. So then we fall down to the bottom. Этот вот шафт в стену был не просто так. Мы на самом деле убивали врага этим шафтом в стену. Ну, как вы могли заметить, там в конце был трупик противника. Это то, чего мы, собственно, добивали. Да, и это, по-моему, даже босс второго акта был. Да? Мы сейчас уже третий начали. Очень красивый прыжок сейчас получился. Да, очень красивый и довольно-таки сложный, потому что там очень действуется много техник, такие как Wall Run и последующий Circle Jump. Довольно сложно сделать. Много времени у меня ушло, чтобы повторить хотя бы один раз так. Здесь мы делаем вот такой вот скип, потому что там находится триггер, который закрывает проход к ключу. Сейчас мы у раннера успешно получилось, и он забрал этот ключик, не триггеря ключик этот же. Точнее, не триггеря... не триггеря закрытие клетки с ключом. Гранат-бустимся через решетку, забираем руну, проходим дальше. Спускаемся вниз, здесь довольно-таки опасное место, потому что могут зажать и убить, а умирать нельзя. Ну, кстати, оно случилось. Умер. И опять. 11 здоровья. 11 здоровья на сохранении у раннера. Очень-очень плохо. Прям вот не везло, не везло сейчас, но смог выбраться. Да, менеджмент здоровья в этой игре тоже очень важная вещь. Здесь гранат-бустимся из воды, пропускаем небольшую секцию, забираем рокет, поднимаемся на лифте, и сейчас будем опять рокет-джампаться. Ну, думаю, сомнений насчет того, что это не VR.
ни у кого уже не осталось. Ну, БР 12 минут, поэтому... Нет. Это был... Давай честно, это был не VR уже, когда он на первом акте просто там воткнулся в стенку. Ну да. То есть игра настолько оптимизирована. Забавный уровень и довольно противный одновременно в то же время. Здесь мы прыгаем, задеваем триггер, который открывает нам проходы в вентиляционную шахту. Здесь эйром контролимся и срезаем немножко угол и спускаемся вниз, чтобы не терять время. Падаем вниз, плывем дальше. Заходим в последний вентиль, телепортируемся, и это конец карты. Последняя карта третьего эпизода, довольно-таки шустрая. Рокетджампы, все забираем ключ, спускаемся вниз. Не самый лучший рокетджамп получился. Да, теперь забираем руну, рокетджампаемся. А, он не рокетджампается, окей. Там можно рокетджампаться на... эти перила, или как это назвать? Этот заборчик, и телепортироваться чуть пораньше, сохраняет немножко времени. Итак, последний эпизод, четвертый, и сейчас будет очень сложный трик, который не получился. Но в тот раз не получилось, и сейчас все даже нормально пошло. Буст от бочки наверх пошел просто замечательно. Это альтернативная острота, оригинальная острота, там нужно очень сделать сложный серпо-джамп, задеть шахту и попасть прямо куда на платформ. So now at the end of this map we're going to have another difficult jump that we're going to have to make. So we're going to have to do a particularly Ещё одна сложная карта в связи с тем, что здесь очень много противников, и в конце будет очень сложный прыжок. We would need the silver key to get past, and because the silver key is super out of the way and would take us back to earlier in the level if we were to go try to grab it. We don't want to do that, so we're going to jump and land on this teleporter, and then we're going to do a big old strafe jump to make it over that gap. Падаем на... Проходим телепорт, эйрстрейфимся на платформу над проходом на телепорт, и от этой платформы нужно сделать circle jump. Довольно-таки сложный circle jump. Еще один сложный трюк, только что нам показали, это от диагональной поверхности мы прыгиваем и бустимся наверх на платформу. Have it quite right there, but if you position your B-hop correctly, you can make it over that gap, but we can just jump up there like we did before. Get this boy out of the way. Хватаем себе квад дэмэдж, получаем очередной ключ. Да, и будут у нас небольшие бусты с квадом. Квад очень сильно бьет, очень больно бьет, и поэтому нужно аккуратно с ним. Да, очень много здоровья на том прыжке потерял раннер, но и безумное какое-то ускорение получил. То есть вместе с учетверенным уроном, еще и учетверенное отбрасывание есть. Буст зависит от количества урона, который получил. Да. Бустимся от зомби, летим дальше, здесь короткий уровень, забираем кольцо невидимости, прыгаем на штуку, и ранее все заруинил снова. Снова придется буститься в телепорт. Снова придется сейчас хватать невидимость. Ну, на этот раз он хотя бы сохранился здесь. Не получается у него на штырь запрыгнуть. Наконец-то получилось.
И 4 минуты. 4 минуты остается на ран. И не так много остается до конца ран. Осталось только закончить четвертый эпизод. Сколько там? 2-3 уровня осталось. 2. Ходаем квад и бустимся из воды, забираем рокет, телепортируемся, забираем красный и аптечку. И прыгаем сюда. Ломаем алтарь, переходим в телепорт, конец и последняя карта четвертого эпизода, потом будет босс файт. Ну, босс уровень. Рокет джампимся, пытаемся пройти мимо противников, очень не задевая их, перепрыгиваем через воду, и вот мы уже в конце почти. Забираем... Не знаю, как в первом квейке называется, в третьем это Hazard Suit, который блокирует урон от взрывов и так далее. Проджампили, забрали руну, перешли на следующую карту. Итак, будет сейчас у нас самый финальный уровень, где нам нужно убить Шубнигурат. Да, финальный босс всей игры у нас остался. 2,5 минуты на то, чтобы его убить, более чем достаточно. Карта очень быстрая, нам всего лишь нужно здесь просто перепрыгнуть к данному телепорту и подождать, пока орб залетит в Шубнигурат и телепортироваться туда. Да. И все, время. И, вот соответственно, весь ранг кончается классическим телефрагом. Congratulations and well done. I'm not gonna read the rest of this, but yeah. Don't worry about it. So that was Quake. Quake's a really cool game. I'm gonna hide the name because it has kind of a bad word in it, but don't worry about it. 17:48. Достаточно приличный ранг, несмотря на заминку со штырями в четвертом эпизоде. Не совсем идеальный стрейф-джампинг, но у кого он идеальный, разве что в ТАСе. Вот, следующая игра будет Half-Life от того же раннера Алекс Хау. А я с вами прощаюсь. С вами остается... даже новые комментаторы к нам придут. К нам придет Кукустас. Кстати, кажется, вот он. Да, добрый день всем. Надеюсь, да. У меня с микрофоном все хорошо. Да, все в порядке. Добрый день, Кукустас. С вами были ЗВК и СПД. И на этом ГДК для... Ну, для меня, во всяком случае, точно закончим в следующий раз. Вы меня услышите только на рестриме летней пьесы, которая начнется уже достаточно скоро. Stay tuned. ВК, два подчеркивания. Да. Так, вот это первый герой. Второго героя сейчас я вам тоже кину. Первого героя вам уже ссылка кинута. Второго сейчас тоже будет. Так, вот вам вот вторая ссылка. Все, спасибо нашим комментаторам. Да, удачи вам здесь. Ну, а я с вами прощаюсь. Всем привет, всем пока, наверное. Хотя я не знаю, три комментатора поместятся сюда или нет. Три комментатора на Half-Life 1. И не знаю, господа, не знаю. Ну ладно, тогда пойду. Всем удачи, всем хорошо откомментировать. Спасибо и тебе, удачи. С вами Фусвитц, Кукуса. Уже поздоровался с вами. Сейчас будет на самом деле Half-Life. Спидран — это на самом деле один из красивых спидранов, я думаю, будет на этом марафоне. Так, нужно посмотреть, кто там будет уничтожать эту игру. Ага, Алекс Хау. А там гонка, я так понял, будет. Гонка? Да. От чего я просто в радости прыгаю. Подожди, я не вижу, что там гонка. Там Any Percent. Так, я смотрел по расписанию, по-моему, там гонка. Сейчас прочекаю на Харара. Сейчас вот показывают расписание ПДК. You are watching SGDQ 2019, powered by Twitch.
И не персент. Ну, а показано, что два раннера будет. Ну, два раннера показано. Да. Странные люди, короче. Ну, если чё... Я расскажу, там на ЕСИ марафоне много раннеров вместе там что-то ранили. Но я имею в виду ХЛ один, они ранили толпой. Вот. По очереди? Да, да. Но они какой-то сегмент там проходили, и потом они в итоге менялись. Вот. Okay, на самом деле, тогда я за Алекс Хоги. Я тоже, на самом деле. Потому что он недавно ворвался в топ-15. Кстати, в нашем топ-15 много наших раннеров. Вот, это круто. И даже по speedrun.com он быстрее, чем его оппонент. Хотя, можно и за им суши болеть. Таки. За такого аутсайдера? Лучший портал раннер. Может, накажет старичка? Да, Portal Runner, да, там же второй, получается. Он почти все Portal ранил. Ну, там в Хейле тоже недавно так появился, по-моему. Не то, что недавно, просто они не ранили, а вот Алекс Хоу тут недавно ворвался, как бы. Mm-hmm. И занял достаточно